Okay, so let's look at a couple of applications of the Euler characteristic. So maybe, as I said, maybe you guys can prove this. So the first is a platonic solid. So a platonic solid, is, as you guys are familiar, is a convex body, regular polygon, the same shape, which you'll know, but I've got some props over here, and what means regular polygons? Regular polygons, so polygon with правильные the same многоугольники. Size. На самом деле еще важно, чтобы самосовмещения переводили любую вершину в любую, и при этом ребра тоже. То есть, ну, на самом деле флаг должен переводиться. Любой флаг в любой флаг. Понятно, да? Вершина, ребро, грань должны переводиться в любую вершину, ребро, грань. Ваня на первый класс. You don't have to cut these out, but it might just help to draw some things. So here are some, if you were to build a tetrahedron, sorry, I was just going to name some. Nikolai, you can do me a favor and hand those out so there are. Please. Может, все-таки не надо? Can this tip? They can do it and they understand. That's why I said they don't have to cut them out, but. They can look at them just to count the edges if they want to count. They can write all the formulas. Андрей, напишите, потому что это превратится правда в первый класс. То, что... Да, да. Просто быстро напишите. If we use definitions of f for faces, e for edges, v for vertices, x for a number of edges of the regular polygon we are using, and y how many regular polygons are connected to one vertex, then f multiplied by x is twice the number of edges, and v multiplied by y is also twice the number of edges. But you... And just for the sake of everyone, could you write down what f is and what x is? And x equals количество сторон у грани. А что значит три-дименшнл? Трехмерная. Inches of regular polygon. You have lost the e in the word edges. Edges. Oh, yeah, sorry. And y equals number of faces contacting inverse. Другими словами, количество ребер, выходящих из вершины. Okay. Нет, Андрей, для него. No. Количество ребер, выходящих из вершины. Он боится, что вы не понимаете эти формулы. Number of inches going out from the vertex. Так, вершина пишется не так. And the early characteristic is f minus e plus v. So it can be written as... But what do we know about the Euler characteristic? That it's equal to 2. And why is that? Right, then that's, if you look at the Boolean diagrams, they build up to give you a sphere. Чтобы вывести, сколько бывает правильных многогранников? Сейчас. F – количество граней, F – faces. E – количество ребер, edges. V – количество вершин, vertices. Соответственно, F умножить на X – это ты проходишь по граням, у каждой грани считаешь сколько. Какой vertices? Вершины. Вот где Y? Больше нуля.
Контактирующих, сходящихся в вершине. Сколько ребер выходит из одной вершины? Понятно? Да, но теперь надо сказать, что одно из слагаемых должно быть больше одной второй. Знак или две иксовых больше одной второй, или две игрековых больше одной второй. Потому что иначе ничего не получится. Понятно почему, да? Yeah. Вот. Ну а дальше вариант, разбирайте. Okay, another variant. So, first of all, x and y are 3. Let's write it as a table. X, y, and... Ну, почему же? Вам нужно кроме e еще вон те две штуки, v и f. Уж как-нибудь постарайтесь уместить таблицу из 5 столбцов. It's either 2 divided by x bigger than a half or 2 divided by x bigger than 1 half. So what does that tell you about x? X is smaller than 4. Да. И второе неравенство. Y меньше 4 и квадратную скобку. Or. But that means that x and y have to be 3. Скажите, что это не система, а знак или. That's or. That's not sign of and, but the sign of or. Or x. One of them must be smaller than 4. Which is all, напишите. Or x. Okay. It's only two letters. So, okay. Three. Then it's that each is 6. And so faces are equal to 12. So, NG, and I didn't hear the way the X and the Y are bigger or equal to 3. Well, because... Не бывает многоугольника с меньше, чем тремя сторонами. И то же самое, в вершине не могут сходиться меньше, чем три грани. Скорее нет. Я же говорю, если у меня ошибки, поправьте меня. Подставь формулу. Если вы знаете x, y и e... Мне кажется, это 4. Максим, подставьте формулу. Я вспомнил, что еще есть эти. Бывает 3-5. Бывает 3-4, бывает 3-5. Быстрее. Нет, 3-4. Сначала с x разберитесь. 3-4, бывает 3-5. А 3-6? А вот 3-6 подставь и посмотри. Сам подставь уравнение. Окей, then... Все понимают, что он устно подставляет числа в формулу и считает дроби? Стоп, если будет 3,6, то в той формуле... На x равно 2e, и f на y равно 2e будет плохо. Почему? А нет, 3,6 это будет просто плохо. То есть, если ты подставишь, то у тебя получится, что e это бесконечность. Так, первый это тудрайдер, второй это октайдер. Да, конечно. 3,5 вы тоже должны знать. И косайдер называется. Не, а что, Андрей, вы правда не можете подставить? Что? От вас требуется подставить формулу. 30. 30. Несимметричная. Переставить только на DF и V. А E остается на месте, а...
X равно двойке? For example, the teacher hid you. Покажите пальцем, где тетрайдер. Тетрахидрон. Тетрайдер. Ребята, ответьте, пожалуйста, вы уже произносили это слово. Окте. Окте это 8, а хидрон это у них у всех, это многогранник. Многогранники? Полихидрон. Полихидрон. Хидрон – это вот гранник. He can show you those three-dimensional bodies. Please. Самый лучший. Вообще-то маленькие дети клеили. One, two, three, four. Куб ставь уже. Куб у тебя есть уже на парте. Коль, на парте у тебя уже стоит куб. Ну, хорошо, красивый куб поставь, да. Тут не надо их все вместе. Сейчас скоро все вынесет. Да. Да. Отлично. Okay, now if you're a topologist, what is this? A sphere. What is this? A sphere. A sphere. No, I understand. A sphere. This fancy looking sphere. Okay.